Здание, в котором раньше размещался Самбекский детский сад, было для этого приспособлено, и комфорта ему не хватало. Да и место тоже. 48 малышей, не больше. И вот открывается Мальвина. Новый садик с уютными групповыми комнатами, музыкальным и спортивным залами. В общем, все, что нужно для развития детей. Такое новоселье хорошее. Хочу выразить благодарность, конечно, губернатору. Мы были в стареньком здании приспособленном. Ну, мы тоже старались, выживали там, воспитывали деток. Было, конечно, совсем некомфортно нам там. А сейчас у нас совсем другое дело. Совсем у нас красота такая. Новый детсад рассчитан на 120 ребят. И каждый четвертый может быть совсем маленьким, от полутора до трех лет. Приехавший на открытие первый замгубернатора рассказал, в 2022-2023 годах в нашем регионе построено 23 садика. 19 из них уже работают, в том числе теперь и этот самбекский. И для Никлиновского детского сада, для самбека это очень важно, поскольку с вводом его в эксплуатацию завершается формирование такой социальной инфраструктуры. Рядом прекрасный музей. Народный военно-исторический музейный комплекс «Самбекские высоты», есть прекрасная школа, и теперь один из лучших, я считаю, по проекту детских садов в Ростовской области открыт именно здесь, в Самбеке. Еще в новом садике есть сцена-амфитеатр, где дети будут расти творчески. Если ребенок спешит в детский сад, с радостью в группу стремится, значит, такой детский сад для ребят безусловно годится. В первую очередь, несмотря на работу, я еще и мама, то могу сказать, что это отличная возможность для наших детей получить образование в таких учреждениях. Открытие детского сада – это просто трудно переоценить для жителей этого сельского поселения, потому что сегодня много людей могут спокойно отдать сюда своих детей и заниматься своим непосредственным делом. И у них не будет голова болеть. Что там с ребенком, как он там. Он будет сыт, накормлен, вовремя положен спать. И мы же растим новое поколение. Воспитанников новый детский сад примет уже завтра. Инна Билан, Юрий Лешко, Первый Ростовский.